вынуждена 7-й год отбивать вашу агрессию, а вы до сих пор ощущаете себя в мирной жизни, и как будто с вами ничего не происходит. Русские по отношению к крымским татарам – это преступники, это народ-автор и производитель геноцида сознательного. И хочу и другое сказать вам, Инна. Вообще-то Украина, не знаю, слышали, вы наверняка слышали об этом, это вообще-то окраина по-польски. И украинцы, это люди, жившие на окраине России, на ее рубежах. Они такие же русские, как русские, которые живут здесь. Вы говорите оккупация? Нет, что мы воюем в России своими войсками. Я почему-то думаю, что там воюет много русских, полно. Это можно назвать, просто фашизм. Вы считаете себя старшим братом, ваша нация считает себя выше других, хохлы, чурки, черные, ляхи, кто еще? Да, вы нас так называете. Нет, но мы народы, которые хотим просто жить мирно. Почти 7 лет Россия ведет войну. Эта война была развязана Путиным в 2014 году, в момент, когда украинский народ сделал выбор. Украина решила начать вхождение в Европейский Союз. Именно это решение и стало причиной подлой атаки, захвата Крыма и кровопролитной войны на юго-востоке Украины. Я тогда с замиранием сердца следила за событиями на Майдане. Сила духа и достоинство украинцев давали всем нам надежду. 21 февраля, в день, когда Майдан прощался с героями, когда над Киевом, разрывая сердце, звучала песня «Пливе кача по Тисине», в тот день я поняла, что русский народ покрыл себя позором предательства навсегда. В тот день я поняла, что я отказываюсь быть с русскими. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш мій злу годину, залаєш мій злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти. Мамко буде, ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
обратиться к россиянам, к русским, которые задаются очень часто себе вопросом, почему к нам так относятся. В данном случае, почему к нам так относятся украинцы. Я вам могу чуток рассказать о себе. По национальности я русский, родившийся на юго-востоке нашей страны, в области, которая находится рядом с Донецкой. Это Запорожье, город Запорожье, колыбель казачества. Очень многие из вас задают вопрос о том, что почему к нам так относятся, мы же братья. Нет, мы с вами, господа, далеко не братья уже. Вы и ваша политика по отношению к нашей стране, к моей родине, к странам бывшего Советского Союза, которые вы считали тоже братьями. Нет, уже они вам не братья. Ни грузины, никто, ни молдаване не хотят иметь с вами ничего общего. Но вы же с вашей политикой, с вашим царем, вы постоянно, грубо говоря, лезете к нам. Почему? Почему вас интересуют наши страны? Геополитика. Вы сидите и думаете, почему такие хохлы? Нет, мы не хохлы, во-первых, мы украинцы. Да, я русский по национальности. Родина моя Украина. Я ее буду защищать. Я являюсь действующим военнослужащим вооруженных сил Украины. Одной из боевых бригад. Рассказывать что-либо вам о погибших, мирных погибших не имеет смысла. У вас Киселев, ваша пропаганда, вы все это просто не воспринимаете. Ни какие-либо доводы, ничего. Вы и ваш режим, да, можно так сказать, но скорее всего не режим, нет, виноваты в этом вы. Вы убивали чеченцев в Ичкерии, вы убивали грузин, вы убивали нас. Какими мы можем с вами быть братьями? О чем вы говорите? Что в ваших головах? Это не мы, это правительство. Нет, господа, это вы, непосредственно вы, ваше молчание. Ну, а в основном это не молчание, ненависть. Спросите себя, откуда взялась ненависть в ваших головах к другим народам? Народам, с которыми вы жили буквально 30 лет назад рука об руку. Почему так? Да, виновны именно русские. Русские показали себя нелюдями. Они лили слезы умиления, прощаясь с олимпийским Мишкой в Сочи. Это было 23 февраля, а в Киеве уже 2 дня, как прощались с Небесной Сотней. Сейчас смотришь на кадры открытия Олимпиады в Сочи, и все становится ясно. Мы, россияне, высшая раса, демонстрация превосходства, вульгарный купеческий размах, пафос величия Российской империи и самой прекрасной страны СССР, где было сплошное счастье. Эти сантименты, эти сцены реконструкции московской жизни, эти регулировщики на перекрестках, дающие дорогу самым счастливым людям на земле, советским людям. Посмотришь эти кадры, и все становится ясно. Нам бабло и безнаказанность, и дольче вита, а вам гробы, до которых нам нет ни малейшего дела, потому что вы никто. Нет такого народа. Как и ожидалось, еще начало 2000-х Россия, к сожалению, становится все больше и больше похожим на Северную Корею. В принципе, как будто есть какие-то формальные признаки государственности, но классически это уже государством невозможно назвать, потому что страной
управляет какая-то группировка бандитов. И что будет в будущем с Россией, очень трудно сейчас говорить, потому что это государство, которое, образование, территория, которая воюет, нападает на соседние страны, аннексирует их территории, как будто территории не хватает у Российской Федерации. И что касается реакции граждан, неадекватные. Даже так называемых русских либералов тоже. Я бы хотел вообще, дорогие наши русские либералы, политики, обратиться к вам и попросить вас, что когда вы требуете больше свободы в Российской Федерации, когда вы хотите больше демократии у себя в стране, и в это же время не осуждаете оккупацию соседних стран, нападение вашего государства на другие страны, аннексия этих территорий, это дорога никуда, это вас никуда не приведет. У вас не будет больше свободы и демократии у вас в стране, если ваша страна нападает на другие страны. Поэтому призываю вас, надо осуждать эти действия, надо господина Владимира отправить в отставку. Надо вернуть оккупированные территории соседним странам, извиниться перед ними, и потом, конечно, будем дружить. Мы не знаем последствий дестабилизационной деятельности, которой еще занимается российское руководство. В Украине или в Грузии, в Молдове, не знаем, к чему они приведут. Потому что могут быть совсем другие результаты, чем те, на которые они рассчитывают или мы рассчитываем. Вот и все. Поэтому это очень сложный процесс, я всегда говорю, еще раз говорю, здесь своим соотечественникам говорю. Украина — это частный случай распада империи. Частный. Не нужно думать, что вы строите свою независимость. Вашу независимость строят русские. Независимость Украины — плод усилий русского народа, а не украинского. А украинский народ всеми реагирует. Есть, конечно, часть украинского народа, которая готова к самостоятельному строительству, но она в меньшинстве, она не может быть в большинстве, потому что эти территории всегда были в составе Российской империи. Она делала все, чтобы их ратифицировать. Здесь есть большое количество людей, которые являются естественной частью русского мира и никогда не будут украинцами. Здесь есть огромное количество совершенно равнодушных людей, которые воспринимают Россию как братскую страну, и всякий раз, когда эта Россия им бьет под дых, они обижаются и думают, что им нужно строить свое государство. Потом успокаиваются, когда эта боль уходит, скажем так. Но Россия все время делает все возможное, чтобы их как можно сильнее оскорбить или ударить. Если бы она это не делала, то я вас уверяю, что Украина бы оставалась в российской зоне влияния. Если бы Путин в 2014 году не аннексировал бы Крым и не напал бы на Донбасс, то в Украине уже в 2015 году было бы пророссийское правительство. Украина бы шла бы по пути превращения в российский сателлит. Что, как вы видите, стало происходить, как только Россия ослабила напор. Как только Россия ослабила напор на Украину, сразу же появился Зеленский. Сейчас, если Россия опять в очередной раз перекрутит этот кран, она опять приведет к появлению украинского патриотического руководства. Ослабит кран, опять появится очередной Зеленский. Так это работает. Россия – оккупант. Захватив Крым, первым делом приступили к расправе с коренным народом Крыма. Убийства, похищение крымских татар, в том числе стариков, женщин, детей, происходят каждый день. Крымские татары подвергнуты этнической чистке. Меня часто спрашивают, почему я обобщаю, почему я обвиняю всех русских, а не только власть. В чем виноваты простые люди? Виноваты они в том, что их именем российская власть уничтожила народ Ичкерии, убивала грузин, убивает украинцев. Геноцид крымских татар особенно позорен, поскольку этот мирный народ никогда не угрожал интересам России.
Его уничтожение нельзя объяснить даже геополитикой, на которую так подсели россияне. Оболваненные россияне сожрали, что чеченцы – это исламские террористы, украинцы – фашисты и бандеровцы, а грузины продались Америке. Что сделали русским крымские татары, пропаганда пока еще не придумала. Но зато, как шакалы, почувствовав наживу, на освободившиеся места со своим маленьким бизнесом потянулись открывать рестораны и клубы, знакомые пронырливые персонажи. И вот уже на каблуках качаются девицы с надутыми губами и потасканные старые мальчики, которые лучше бы оставались у себя в российских столицах. Команда едет из Москвы, из Питера, тут местных никого не будет, это все будет из крутых. Отношения русских и крымских татар, или точнее крымцев, крымлы, нельзя назвать ни там соседством каким-то добрым или хорошим, ни там дружбой даже или враждой. Это история про то, как один народ решил, что другого народа просто не должно быть на земле. Решил, это достаточно давно, еще во времена Екатерины II. Это произошло 240, считай, 2,5 века назад, когда в нарушение договора, который гарантировал Крымскому государству независимость, русские войска вторглись в Крым, устроили там резню, поджоги, акции устрашения и так далее, после чего просто тупо включили Крым в состав Российской империи, назвав его Тавридой, начав процесс переименования населенных пунктов с крымского языка на псевдогреческий, потому что все эти Евпатории, Феодосии, Симферополь, Севастополь — это абсолютно выдумка Екатерины из головы. У этих городов древних есть другие названия. Кефи, Гезлев и так далее, Ахьяра и Акмечеть. Но это я к тому говорю, что процесс изгнания крымских татар, процесс стирания с карты мира и Европы такой нации, как крымлы-крымцы, был продуманным и комплексным. И они начали его тогда, в конце XVIII века, и продолжают по сей день. Несмотря на смену политического строя, руководителей своих, на смену времен и экономики, и технический прогресс, несмотря ни на что. Цель была поставлена изначально окончательно решить крымско-татарский вопрос, и к ее достижению русские, во главе теперь уже с Путиным, идут очень планомерно. Но я хочу подчеркнуть, что они ни разу с этого пути не сходили. Я не буду даже повторять, что этнические чистки территории – это один из явных признаков геноцида. Я просто приведу один пример, который может быть, выведет вас из отношения к тому, что я говорю, как к статистике, к отношению как к трагедии, к пониманию того, что это так называемая депортация, как называли в советские времена, перемещение. Это настоящий полноценный геноцид, просто особым способом. Пожалуйста, подумайте над тем, что произошло. Сначала Россия вторгается в Крым, выгоняет свободных крымцев, не крепостных, с их земель, раздает эти земли русским, так называемым дворянам, затем и разным другим. В ходе крымских войн заманивает туда этих рекрутов или наемников в армию, даже объявления публикует в газетах с предложением воевать и захватывать земли в Крыму себе. Еще волны переселений, еще волны изгнаний. Крымских татар сажают принудительно на баржи, отправляют в Турцию, в Болгарию, в Румынию, подальше от крымских берегов. Эти баржи, говорят, частично тонут, но даже если не тонут, люди навсегда становятся изгнанниками, поэтому так много потомков крымских татар в Турции, в Болгарии, в Румынии, в сопредельных государствах. Дальше происходит чистка, о которой я говорил, 1860-х годов, 80%. Потом тотальная депортация. И на ней я хочу остановиться особо. Это произошло как раз в момент, когда еще не закончился Холокост, и когда
еврейский народ должен был быть уничтожен, ну, все до конца, то есть, по крайней мере, все евреи, до которых мог дотянуться Гитлер и его союзники, должны были уничтожены быть в Европе. Холокост на самом деле начался не тогда, а начался с Испании, когда испанский король объявил евреев людьми, которые мешают в мацу, ну, грубо говоря, пьют кровь христианских младенцев. Началось изгнание массовое, ну и это собственно, и положило начало Холокоста. Недаром экспозиция в Яд Вашем начинается как раз с этого. Вот. Это совершенно аналогично легенде о том, что крымские татары – агенты Турции или крымские татары – предатели советского народа. Был бы повод, а способ найдется. Способом было выбрано следующее. Всех посадили в вагоны. Около 200 тысяч человек, которые тогда, на момент, сразу после того, как советские войска вытеснили гитлеровские войска из Крыма, находилось столько людей в Крыму, крымско-татарской национальности, их быстро переписали в один день, ну, в течение 3 дней, на самом деле, но начиная с ночи с 4 утра на 18 мая 1944 года посадили в вагоны и повезли. Вагоны шли месяцами на Урал и в Узбекистан. Из вагонов никого не выпускали. Рожали и умирали одновременно. Рядом были младенцы и трупы. Редко, когда благом было, что разрешат вытолкнуть труп на насыпь, уже начавшись разлагаться в вагоне. Дальше жизнь в землянках. Без нормальной воды, без нормальной еды. Где-то в холоде, где-то в жаре, в жажде, с очень плохими продуктами, минимумами продуктов. Ну, представьте себе, людей выбрасывают на чужую землю, кому они там нужны. Некоторые семьи умирали полностью, в некоторых, как в семье моей родственницы, она осталась одна девочка и попала в детский дом. В моей семье повезло больше, у нас выжила бабушка и 5 детей. Ее спаслись, включая мою бабушку, поэтому я, собственно, жив. Но в целом, когда уже на местах так называемой депортации, изгнания, где хотели, чтобы мы растворились навсегда и забыли, как нас зовут, и кто мы такие, и где наша Родина, стали советскими людьми, но с второго сорта, конечно, потому что всех вернули на Родину, или хотя бы вернули права формальные, но кроме крымских татар. Они оставались поднадзорными, отмечаемыми, подозреваемыми везде, и в вузах, и в школах, и так далее. Так вот, согласно, сразу после того, как крымские татары оказались на местах уже постоянной вот этой депортации, наш народ, очень склонный к самоорганизации, провел перепись людей, оставшихся в живых. Так вот, согласно нашей переписи народной, до 46% депортированных в ходе депортации, так называемой, и в первые годы жизни на чужой земле перестали жить 46%, я повторю, этих людей. По данным НКВД, более 30%. Кроме того, русские уничтожили там все кладбища, максимальное количество мечетей, но которые они превратили в психбольницы или в склады. Они хотели, чтобы нас, даже упоминания от нас максимально уходили из учебников, чтобы максимум, что там было, что там осталось, это предатели, а потом ничего. И сейчас они продолжают свое дело, продолжают переписывать историю уже в оккупированном Крыму. По большому счету это ничего не значит. Временная оккупация пройдет, Крым будет свободным. Русские колонисты, на самом деле, колонизаторы, которые спокойно себе живут в чужих домах, на чужой земле, унижая его народ, хозяин этой земли, оттуда уйдут все. И справедливость, конечно же, восторжествует. Я в этом ни секунды не сомневаюсь и сделаю все, пока жив, чтобы приблизить этот момент. И когда-нибудь настанет момент, когда на своей родине крымская девочка и крымский мальчик будут под своим флагом, под флагом свободной европейской страны Украины, в крымско-татарской национально-территориальной автономии, идти спокойно по улице, и никто не ткнет в них пальцем, как это происходит сейчас, не скажет: «Эй, ты черный, убирайся к себе в Узбекистан». Такого больше не будет. Русские по отношению к крымским татарам — это преступники, это народ, автор и производитель геноцида сознательного. Если вы почитаете, что пишут русские в своих всяких там
обложиках, они все понимают. Они сознательно считают, что нашего народа не должно быть. Они так считали 250 лет назад, они так считают сейчас. И все делают для того, чтобы это реализовать. Они специально называют нас не нашим именем, называют нас ордой, пришлой. В общем, делают все для нашего культурного, физического и любого другого уничтожения. В принципе, как им казалось, это в один момент даже удалось. Никто не думал, что крымцы вернутся после такой депортации за 5000 километров. Но мы вернулись. Некоторые называют крымских татар народом бумерангом. Может быть. Но скорее это Крым магнит. А мы его металлические опилки, вот эти. Этот металл рассыпной, который всегда туда вернется. И я вернусь. Обязательно. И все мы вернемся. А оккупантам на нашей земле места не будет. Все, кто пришел к нам с оружием или незаконно занял наши дома, уедут туда, откуда они приехали. А со всеми мирными людьми крымские татары всегда жили мирно и будут жить. Я ненавижу Россию, ненавижу это сообщество под названием русский народ, которое может для себя принять абсолютно нацистское решение об уничтожении и зачистке территорий от другого народа просто потому, что он им не нравится, мешает жить, потому что там природа красивее или, может быть, больше солнца. После тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань. Могу сказать, что референдум был, конечно, этот абсолютно фейковый. Никакого, собственно говоря, референдума не было, потому что за 2 недели просто организовать это было трудно. Но, тем не менее, они организовали. Я знаю многих людей, которые дважды, трижды голосовали в разных участках. Одна девочка приехала с московской пропиской, ей тоже дали проголосовать, причем дважды на вокзале и потом где-то еще, где по месту жительства, где она жила. Я был на нескольких участках для голосования, причем и в поселке, и в городе, и в сельской местности, поскольку у меня было редакционное задание посмотреть. И я видел одно и то же. То есть явка была почти мизерная, то есть я не знаю, в Севастополе не был, не могу ничего сказать, но в общем явка, которую мы видели все, она была такая, что вот охраняли каждый избирательный участок опять казаки, люди, я их посчитал, 3-4 цвета разной формы, то есть там была и воинская форма, и казацкая форма, и какая-то пятнистая форма, в которой тогда украинская армия была, ну вот какой-то камуфляж, видимо, покупной. То есть люди разномастные, без оружия, между прочим, но такие, где кто с нагайкой, кто с дубинкой. В общем, они очень тщательно эти свои участки охраняли почему-то. То есть, когда ты заходил в это помещение для голосования, то 2-3 человека голосующих, комиссия сидит из каких-то учителей запуганных, как всегда. Это же в основном в школах, в разных ДК, культуры, там административных зданиях, то есть какие-то такие, значит, эти местные люди, пенсионеры и учителя, какие-то работники ЖЭКов сидели. И вот около от 20 до 30 людей, которые, значит, охраняли их и в милицейской форме, да, в серая такая голубая беркутовская такая форма была, серо-белая. Это же было, это зимний камуфляж, но поскольку это был уже переход от зимы к весне. И вот я знаю, что ребята крымские татары тогда сделали такую акцию. Они поставили машины свои с видеорегистраторами, включили их в момент открытия избирательных участков. И до закрытия вот эти видеорегистраторы работали в этих машинах. Просто для того, чтобы посчитать на видео потом вот количество зашедших людей в эти избирательные участки. Ну, я знаю, это по долине Салгира было сделано, по многим участкам в Симферополе, в
Белогорске, в Бахчисарае. Но Бахчисарай, мне кажется, даже не были созданы, насколько я знаю, вообще ни одного избирательного участка. Вот что-то я слышал, в Бахчисарайском районе просто крымские татары их не создавали, как население, которое там преимущественно живет. Но по многим местам потом мне сказали ребята эти, которых я называть не буду, вот, о том, что средняя явка была от 28 до 32%. Это просто явка. Мы не знаем, за что голосовали эти люди, но как потом мы посчитали там в нескольких там селах вот, долины Салгира, там есть Пионерская, Добрая, Заречная, там Перевальная, вот эти вот села. Там буквально 26-27% зашло людей. Просто зашло в эти участки. Вроде бы эксперты либеральные, которые пользуются уважением, лидеры общественного мнения, всегда говорят, ну в Крыму же, ну они же, ну население же, это же не подвергается сомнению, но они же хотели. То есть я просто думаю, что это в худшем случае, в худшем это лукавство, а в лучшем это то, что они просто ничего про это не знают. Или предпочитают не знать. Поэтому вот это русско-имперское, сохраняющееся у русских журналистов мнение, так называемое, о том, что Крым голосовал, что все-таки Крым поддерживал, оно, конечно, абсолютно лживое, абсолютно мифологическое и абсолютно не имеющее никакого отношения ни к правде, ни к реальности о том, что происходило здесь, в Крыму. Мы защищаемся, мы мирная нация, но почему так? Вы рассказываете, вас там нету. Я вам могу привести очень много примеров того, что вы там есть, и ваши войска там есть. Если вы не умеете смотреть фактам в глаза, ну, грубо говоря, это будет ваши проблемы. Весь мир понимает, что вы есть, но для вас их там нет. Русские, да? Я вам скажу, что русские и русскоговорящие в данном случае, как вы заметили, я с вами общаюсь на русском языке. Я недосконально знаю украинскую мову. Просто по одной причине, потому что была политика и есть на искоренение корней, искоренение истории, уничтожение памятников истории, отрицание того, что было. Вас не любят. Вас во всем мире не любят. Посмотрите, какие у вас отношения с другими странами. Как так? А знаете, за что я вас ненавижу в первую очередь? Просто ненавижу, но и это ненависть такая. Считайте, что это 41 год и отношение к фашистам. Вы сделали это. Вы убили 14 тысяч и продолжаете убивать наших людей, украинцев. Хотя в том числе и русских, наверное, да? Русские, почему? Они так же само страдают. Вы говорите, защитить русскоговорящих. Вот я русскоговорящих, только я защищаю свою страну. На территории своей страны. От вашего имени, дорогие россияне, креативными подонками был запущен проект «Новороссия». От вашего имени из России идет непрерывным потоком оружия. От вашего имени убито 15 тысяч защитников Украины. Вы не хотите об этом знать. Вы не хотите знать, что каждый день приносит страшную весть о гибели сына, отца или брата в украинскую семью. Вы не хотите видеть, как стоят на коленях, прощаясь с героями, целые города и деревни в Украине. Вы хорошо спите? Какое обезболивающее средство вам ввели? Оно называется «Русская идея». Я одесситка. Я давно живу в этом городе. Я хотела бы обратиться к гражданам России. Моя страна вынуждена 7-й год отбивать вашу агрессию. А вы до сих пор ощущаете себя в мирной жизни, и как будто с вами ничего не происходит. Мы находимся на Куликовом поле, и больше всего пугает ваша пропаганда,
Говорят, что тут подлые бандеровцы сожгли людей в Доме профсоюза 2 мая 2014 года. Я русский филолог, подлая бандеровка в кавычках, которая участвовала в этих событиях. И могу сказать, что эти люди зашли в этот дом по доброй воле. Эти люди вышли 2 мая на Дерибасовскую улицу, чтобы расстреливать наш мирный украинский марш, который шел на стадион Черноморец. И первые жертвы 2 мая были как раз-таки в центре города, на Дерибасовской улице, со стороны проукраинских активистов. Все, что случилось потом, это была ответная реакция, когда люди пришли сюда, на Куликово поле, и просто разгромили лагерь, который стоял здесь 2,5 месяца. Фактически это те люди, которые не просто стояли под российскими флагами и призывали сюда русский мир. Это люди, которые говорили о том, что нет такой страны Украина, и всех нас надо убить. То есть, русский мир должен быть в Одессе, Одесса русский город, а украинский язык не имеет права на существование, и украинцев не существует как нация. Поэтому реакция была достаточно жесткой. Да, действительно погибли люди, да, это является большой трагедией для Одессы до сих пор. Одесса это помнит и знает. Но именно таким способом мы отбились тогда, в 2014 году. И то, что случилось в Донецке и Луганске, не случилось в Одессе. Я видел раненых. Я медик подразделения. Я видел раненых, видел погибших. От вас. Я воюю с 2015 года. И до сих пор. И буду по своей возможности, в меру сил своих, и воевать дальше с вами. Пока вы не уберетесь с моей родины. Не отдадите аннексированный Крым, где был проведен незаконный референдум, вы говорите, да, волеизъявление народа. Нет, это не так, вы это прекрасно знаете. Ваша русская весна, коренной народ Крыма, татары. Посмотрите, что происходит с ними, как вы вывозите, как люди пропадают, да? Это был 15-й год, тогда интенсивно применялась артиллерия. И вот в одном из населенных пунктов, это была для вас Светлодарская дуга, так называемая, начался обстрел. Населенный пункт, в котором жили и живут люди, те, которые были за русский мир. Но вы их долбили ствольной артиллерией максимальных калибров, да, 152, кабанчики такие неплохие. Начался обстрел, и в этот момент мы заметили маленького ребенка. Он был одногодка, грубо говоря, моей дочери, живущий в 180 километрах по прямой от этого места, да. Я из Запорожья, повторюсь. Мы его забрали в укрытие, и разговаривая с ним, ну как-никак обстрел, да, он нам рассказал такую вот историю. Мама алкоголичка, я не знаю, где она. Живет он с бабушкой. Жил, я не знаю, что сейчас там происходит. Мы давно там не были. А знаете, что он сказал, где его папа? Сидя в укрытии под обстрелом вашей артиллерии. А папа говорит, укропов артой расстреливают. Он у меня артиллерист. Ну и вот так вот. Папа обстреливают укропов. А ребенок в этот момент находился с нами. Чим більше тортур і знущань, тим більшими опір системи. Василий Стус, украинский поэт. Активный участник диссидентского движения и защитник украинской культуры и независимости языка.
Мне кажется, достаточно четко иллюстрирует данная цитата ту пропасть, которая находится между менталитетами украинца и русского, или грузина и русского. И вы знаете, наблюдая со стороны за нашими северными соседями, представляется некий организм, который уже как бы и не жив, но тем не менее какие-то легкие подергивания там происходят за счет незначительного количества жизнеспособных клеток. И эти клетки — это тот мизерный процент думающих людей, которые сейчас живут там. Но он полностью поглощен и размыт тем океаном невежества и цинизма. Если бы вы сейчас поехали в Донецк или Луганск, я не говорю про оккупированный Крым, а просто поехали на те территории, которые заняты, вы бы нашли из цветущих городов разруху, люди просто выживают, они живут на какие-то копейки и вынуждены получать какую-то материальную помощь из Украины и в то же время как-то выживать в российских условиях. Ну, фактически, это серая зона, в принципе, то, что вы сделали с Приднестровьем, то, что вы сделали с Абхазией, то, что вы сделали с Южной Осетией. И ваша зараза сейчас распространяется и на Армению. И я так понимаю, что ползучая оккупация не закончится захватами отдельных областей Украины и Автономной Республики Крым. Поэтому я бы хотела обратиться к россиянам с тем, что отсидеться просто и засунуть голову в песок не получится. Все наши боли и беды, все наши 15 тысяч погибших, они отразятся на вас. Империя должна быть разрушена. И это мое твердое убеждение. И только развалившись, вы начнете расти как нация. Слава Украине! Каждый раз, когда отправляется на тот свет заслуженный подонок, деятель российской культуры, оправдывавший эту войну, вы льете слезы, вы находите слова, у вас открывается дар красноречия, и вы не можете выцедить из себя ни одного слова скорби, когда убивают украинцев. Как только поднимаешь эту тему того, что русские убивают своих соседей, обязательно является очень добрый человек, который говорит, что нельзя разжигать рознь, мы же все братья. То есть, еще раз, убивать можно. Это в порядке вещей. Говорить об этом – это разжигание розни между народами. Хуже вас нет. Хуже вас нет. Вы говорите братья. Брат у брата не забирает часть дома. Брат брату, когда беда, помогает. А вы ударили в спину. А в 2014 году, когда уже напали на Украину, нас поразила реакция наших коллег в Петербурге. Это выпускники Мухинского училища. Это художники, архитекторы, которые просто смеялись над украинцами. То есть там Небесная Сотня, которых все оплакивали. Мы, например, просто не могли успокоиться. А в Карловом университете портреты их повесили, потому что это герои, которые борются за свободу. Так с той стороны, я не говорю о ватниках, я не говорю о ботах или там пригожинских троллях. Выпускники Мухинского училища смеялись, говорят, ну что, хохлы, дайте им сало и горилку, они уйдут с этой площади. И тогда они издевались. У них была как раз Олимпиада. Ну, значит, они уже были изменены. Они уже не были, я бы сказал, с почетом к России вообще и к русскому народу. Они уже не были русскими, они были советскими рабами с промытыми мозгами. Вот на этом и планируется все, что надо изменить людей, превратить их в услужливых врагов диктатуры, и они будут повторять то, что им сказано. А тем более, ежели это еще подкреплено какой-нибудь глупой гордыней национальной. Вот мы забрали кусок. Это наше достижение. А что вы потеряли при этом, это не считается, это не важно.
Мы потеряли уважение, потеряли дружбу, выгоду, и вместо сестры Украины сейчас имеем врага на 100 лет, а может быть и превратим снова в крепостную. Вот если эта крепостная дева не послушалась помещика и пошла к другому молодцу, ее избивать, но она же предательница. Как можно уходить к другому помещику при крепостном праве и при крепостных мозгах? И еще информация для тех россиян, которые обижаются, когда обобщают и говорят, что русские виновны. Если действительно хотите помочь Украине, свяжитесь с Анной Домбровской. Анна Домбровская – человек, который помогает на передовой украинским военным и украинским медикам.